Ребятки, hello, как говорится, мы снова в штате Индиана, Соединенные Штаты Америки. И давайте вспомним 2017 год. Выставка CES Electronic Show в Лас-Вегасе. Тогда на выставку привезли дом на колесах Elysium. Невероятная вещь, которая стоит бешеных денег. В 2018 году его привезли снова. Мы его нашли, нам дали 20 минут, потому что выставка уже закрывалась, и мы сделали для вас быстрый обзор этого дома на колесах. Так вот, в 2021 году работаем мы в музее домов на колесах, снимаем там для вас автодом 1916 года, выходим потом из музея, поворачиваем голову налево, а тут центр инноваций компании Furrion. И там за стеклом стоит тот самый Elysium. Раз такое дело, спокойный, подробный обзор в 4К, все как надо, поехали. Да, ребятки, перед тем, как зайдем внутрь, буквально пару слов о компании Furrion. Они открылись в 2009 году, основатели компании зовут Aaron Fiedler, и поначалу делали разные мелкие компоненты, аксессуары, электронику для автодомов. Сегодня, в 2021 году, чего только они не производят. От внешних антенн и розеток до систем кондиционирования, холодильников, телевизоров для домов на колесах, яхт и даже жилых домов. И чтобы показать, что они умеют, что они делают и как все это вместе работает, они решили сделать дом на колесах, здоровенный дом на колесах Elysium, и все это туда установить. Вон он там за стеклом, я просто на вертолет смотрел, там торчат лопасти. Заходим. Скажем сразу, этот концепт так и остался концептом, то есть его не производит серийно. Тут все просто объясняется, компания Furrion в принципе не строит автодома, они делают то, что устанавливается внутри домов на колесах. И любопытно, что у них инноваций и продуктов так много, что они сюда просто не помещались некоторые, да. И в 2018 году представили еще и Furrion Hercules, дом на колесах прицеп, где были показаны новые продукты компании Furrion. Геркулеса здесь нет, но Elysium, вот он перед нами, вот вертолет на крыше. Сейчас посмотрим спокойно, что по кругу и что внутри. Чтобы понять габариты этого автодома, нужно отойти. Давайте-ка дальше. Значительно дальше. Еще. Еще. Видно теперь? Понимаете, да? Длина больше 14 метров, высота 4,5 метра, причем где-то полметра к высоте добавляет джакузи, который стоит на крыше этого автодома, ширина 2 с лишним метра. Что внутри? Готовы? Заходим. Кстати, это дом на колесах со слайдером. Если вы не в теме автодомов, вот эта штука называется слайдер. Тут у нас два слайдера, слева и справа. Они нужны за тем, чтобы увеличить объем внутреннего пространства. И что самое интересное, большинству автодомов, в том числе вот таких вот больших, не нужны внешние упоры. То есть конструкция настолько прочная, а разрисовка настолько продуманная, что даже если там стоит диван и на нем сидят 5 человек, он не заваливается на бок, не кренится, стоит ровно и надежно. Мы внутри. В компании Furrion видят так: управление и информация обо всех системах на одном экране. Музыка, навигация, радио, вся информация о системах автодома, в том числе количество чистой воды, количество серой воды, заряд аккумуляторов, все на одном экране. Что у нас вот здесь? Смотрите, холодильник. Холодильник в доме на колесах. Микроволновка, духовка. Это что такое? Посудомоечная машина в доме на колесах. Неплохо, правда? Винный шкаф. И вы обратили внимание, что места очень много. Вот как раз сейчас слайдеры выдвинуты. Если все это задвинуть, как недавно мы вам показывали, как это все работает, место будет примерно, где-то, наверное, вот столько. Но когда он стоит на стоянке, раздвигаются слайдеры и места много. Кухня же у нас еще есть. Смотрите, сколько, 2 раковины, здоровенная кухня. Вытяжка тоже Furrion, кастрюля. Просто кастрюля. Точно, это же еще и кабриолет. Вот, фоточка, пожалуйста. Вот эта вся штуковина поднимается наверх, и если вы на стоянке хотите там свежим воздухом и солнечными лучами наслаждаться, крыша автодома поднимается. Идем дальше. Лестница. Это самое интересное, сейчас покажем. Душевая кабина, унитаз умный, естественно, тоже Furrion, раковина. Ух ты, ё-моё, смеситель с экраном. Он показывает температуру, дату. Я первый раз такой вижу. Наверняка такое уже давно есть, но клево. Тоже Furrion. Спальня. Сколько сделать спальных мест, неважно. Мы показывали вам дом на колесах, в котором 8 спальных мест, и он был такого же габарита. Вижу слева и справа металлические направляющие с гидравликой.
прямо над нами сейчас стоит вертолет, и он все-таки прячется в кузов, то есть в корпус автодома, когда это необходимо. Вот так вот, видимо, опускается, и здесь оказывается... Давайте поднимемся на крышу. Да, это настоящий вертолет Робинзон Р-22. И вопрос, который волновал нас целых 3 года, мы получили на него ответ. Складываются лопасти, он убирается вниз, внутрь дома на колесах. То есть, когда дом на колесах находится в движении, вертолет едет с вами вот там внутри. Получается минус спальня. То есть, надо выбирать или спальня, или вертолет. Девочка, вот такой вот непростой выбор, подумайте на досуге. Что у нас еще интересного на крыше? Когда этот дом на колесах стоял на выставке CES, тут была вода, все бурлило, была включена подсветка, выглядело красиво. Но что здесь установить? Барные столы, барную стойку, это все на ваше усмотрение. Можно хоть палатку поставить. Стоит сказать вот о чем. Вот это вот, видите, это дверь. Она поднимается вот так. Если нужно больше свежего воздуха или солнечного света, останавливайтесь, выдвигаете слайдеры, поднимаете вот эту дверь и отдыхаете или летаете на вертолете. Дом на колесах с вертолетом. Классно. Так, здесь вроде все показали, спускаемся вниз. Цена на него тоже известна. Сейчас расскажем. Так вот, когда компания Furrion привезла этот дом на колесах на выставку CES, они, конечно же, были готовы к вопросу, сколько стоит. Это, повторюсь, не делается серийно, но они все равно прикинули стоимость. $2,5 миллиона. 2017 год. Сейчас, наверное, чуть дороже. Но знаете, когда покупаете дом на колесах за 2,5 миллиона, где 2,5, а где 3, я думаю, уже не особо имеет значение. Концепт, но тем не менее интересная штука. Один из самых необычных домов на колесах. Тогда был быстрый обзор, а сейчас решили показать вам в 4К и чуть подробнее. Спасибо компании Furrion, все ссылки внизу, делают много разных полезных штук. И у них, повторимся, есть еще концепт Furrion Геркулес. Тоже интересная штуковина. А забыл сказать, у них еще вот эта штука есть. Да, тогда тоже на выставке CES показали концепт. Furrion делает вообще разные интересные штуки. Дом на колесах Furrion Elysium. Спасибо, что посмотрели. $2,5 миллиона. С удовольствием почитаем ваши комментарии. Увидимся. Пока.